Вторые сутки без питьевой воды жители Авдеевки и соседних сел во время обстрелов боевики обесточили Донецкую фильтровальную станцию. Прямо сейчас на прямой связи со студией руководитель Донецкой военно-гражданской администрации Павел Жебривский. Павел, доброе утро вам. Витаю вас. Скажите, пожалуйста, начались ли уже ремонтные работы? Нет, на жаль, вчера 59-й годы, в принципе, был обстрел и обесточили одну из линий. І на сьогоднішній день ми військово-цільна адміністрація міста Авдіївки подала до спільно-координаційного центру заявку. Очікуємо на ближчі часи. Дуже сподіваємося, що після вісьми вийдемо для того, для ремонту ДФС відключена. Вода подається по годинам в Авдіївку. Ще в принципі на сьогодні, завтра на подачу по годину у нас є. На щастя, є ще один введення електроенергії і Авдіївське коксохім підключив одну. Із С батарей и тепло у Авдеевцы и есть. Павел Иванович, еще просто хотелось бы уточнить. Мы знаем о том, что это не первый раз станция прекращает да. свою работу. В прошлый раз шли восстановительные работы, но боевики мешали обстрелами. Сейчас ну, в этом промежутке времени какая история? Что наблюдается? Ну, В принципе, мы еще не вышли на, для ремонта и э, сподеваемся, что ну, наша сторона уже надала свой дозвел. Мы ожидаем из стороны российской стороны дозволу, и после всего выйдут ремонтники. Дуже сподіваємося, что здорового глузду хватит, и обстреливать ремонтники не будут. Спасибо огромное. Будем следить за развитием ситуации. Напомню, Павел Жебривский, руководитель Донецкой военно-гражданской администрации, был с нами только что на прямой связи.